Всем привет! Я нахожусь в море. Короче, море ожило. Волна, смотрите, я снимаю с моря. Я стою в воде. Смотрите, какие ледяные глыбы. Как подмыло, вон Лариса. Смотрите, какие ледяные глыбы висят. Волна, короче, бьет. Невозможно в воду войти, но я нашел одно место. Короче, меня чуть не снесло. Всем хорошего дня. Это, конечно, красота. Смотрите, море живет. Стихия. Живет стихия. Смотрите, как красиво. Все, пока-пока.